Как же мне надоели эти постоянные переезды. Тише. Черт. Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Откуда этот шум? Пусть вернуть все на свои места. Вот же дрянь. Труба лопнула. Что за шум? А?
Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Нет. Откуда этот шум? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Этот стэн не мог упасть сам! Ах ты прохвостка! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Откуда этот шум? Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Я знаю. Ах ты подлец! Бежи.